день! В этом видео я вам хочу показать проставки пружин на Volkswagen T4. Проставки задних пружин, ну там пружины только задние. Значит, это большая резиночка, это верхняя проставочка, она сверху стоит. Меньшая, она стоит внизу. Ну, такая вот маленькая, с выемкой под виток пружины. В принципе, они не поднимают зад, ничего. Это стандартные пружины, но они больше как антискрип, предназначены, то есть, чтобы не скрипело, чтобы не шумело. Такие резиночки, они с завода идут на Т4. Поэтому, если какие-то будут вопросы, звоните, спрашивайте. Всегда рад буду ответить, подсказать что-то и показать. Большое спасибо. Пока.